Здравствуйте, Беслан Алексеевич. Здравствуйте. Как вы хорошо знаете, на прошлой неделе отмечали 30-летие со дня создания Министерства иностранных дел Республики Абхазия. Это важная дата, я думаю, для независимого абхазского государства. И хотелось бы, чтобы мы немножко вернулись, скажем так, в прошлое, к тем временам, когда он был создан. Это было 17 мая 1993 года, еще шла война. Как вам кажется, вот в чем был вообще феномен возникновения этого ведомства и какие тогда ставились задачи перед ним? Вы знаете, когда говорим о Министерстве иностранных дел в наших условиях, абхазских условиях, еще не состоявшегося государства, не признанное никем, тем более в условиях конфликта с Грузией, надо иметь некоторые особенности. Во-первых, надо было заявить о ситуации, которая сложилась в Абхазии, вот в конфликте с Грузией, заявить о себе, в каком-то плане самоутвердиться, почему так происходит, какие проблемы. Ведь что происходило, как называли этот конфликт? Почти не только, между прочим, конфликт между Абхазией и Грузией. Вообще конфликты, которые происходили на Кавказе в то время, они говорили, это тенденция, это движение сепаратистские. Как в каком-то Кавказе вот очередное сепаратистское движение, образование. Вот такое, знаете, вот это не просто сепаратизм в наших условиях, вообще-то говоря, потому что это самоопределение народа в условиях распада Советского Союза. Вот такая заявка необходимо сделать мировому сообществу, вообще как-то заявить о себе. Я еще раз подчеркиваю, особенность в таких какие условия были тогда, потому что это еще раз, это была бывшая автономная республика, в результате распада которой заявила себе о необходимости о самоопределении своей республики, своей страны, своего народа. Вот и такие особенности были. А потом уже, знаете, после окончания войны новые проблемы возникли, между прочим, новые трудности. Мы должны вспомнить, какие события тогда происходили в 90-е годы тогда и вообще на Северном Кавказе. У нас, не будем забывать, особые условия Абхазии, экономическую блокаду. Ведь тогдашнее политическое руководство России по-другому относилось к нашей стране. Не такое благожелательное, как сегодня. Вот такие были особенности, трудности, и несмотря на это, все-таки Министерству иностранных дел удалось своим упорством, своей, знаете, целенаправленной такой политики донести до некоторого, может быть, не до всех стран, может быть, до особенно российской общественности, какие проблемы возникли между Абхазией и Грузией. Что право нации на самоопределение, которое закреплено уставом ООН, оно, может быть, имеет место и в условиях Абхазии. Вот такие проблемы были. Я считаю, что все-таки достойно тогда поработало Министерство иностранных дел, несмотря на все трудности, которые окружали. А как вам кажется, вот если все-таки смотреть вот в такой перспективе длительной, да, 30 лет это не так много, но и не мало, учитывая вообще вот нашу реальность, да, сегодняшнюю, какие были, скажем так, основные вехи, в которых работала, да, и существовала, и функционировала, как они менялись, вот если вот так распределять? Это вот какие события вообще происходили в Абхазии. Вспомню, что мы вышли из войны, несмотря на политику, да, некоторых политиков, скажем, благожелательное отношение к Абхазии, все-таки в трудных условиях Абхазия развивалась. Была блокада, еще раз подчеркиваю, никаких международных связей. Отношение мирового сообщества, как тогда называется, да, как называли, да, отношение к таким тенденциям, к таким движениям, да, к сепаратистам, как они называли, очень негативное. И потому были очень большие трудности самоутвердиться, да, в плане государственного суверенитета. И в этом отношении, конечно, были политики из России, которые очень благожелательно относились, и были политики другие, которые стремились, причем очень высокого ранга, которые хотели включить Абхазию, как каким-то образом интегрировать в состав Грузии. Были и такие попытки урегулирования, как они называли, между Абхазией и Грузией. Несмотря Кого вы, например, имеете в виду? Я могу вспомнить, например, миссию Евгения Максимовича Прибакова, очень уважаемого политика тогда, его миссия с нашими политиками в Грузию. Это такое давление, своеобразное такое давление на Абхазию было сделано, чтобы каким-то образом решить эту проблему. Но, несмотря на все это давление, нашим политикам удалось отстоять. Это первое. Второе, потом уже другие события происходили вокруг Абхазии. Вспомним, что проблемы, которые возникли, уже новое политическое руководство пришло. Вспомним, политика Путина кардинальным образом изменилась по отношению к Абхазии. Хотя подчеркивалось, что территориальная целостность Грузии должна быть обеспечена, но тем не менее, в плане реабилитации Абхазии, коренным образом изменилась политика
предоставление гражданства, паспортов. И причем, несмотря на резкую реакцию со стороны Грузии, эта политика продолжалась до 2008 года. А это уже совершенно уже другие события. Да, Понимаете? 2008 стал переломным. Это да. уже переломный не только вообще по отношению к Абхазии и Южной Осетии, вообще политики России на Кавказе, особенно на Южном Кавказе. Знаете, потому что появились, вот и никогда такого не происходило, вообще, это когда бывшие автономные образования получили вот статус международного признания самой большой страны, вот, да, международное признание вот, государственного суверенитета. Это уже совершенно другая ситуация на Южном Кавказе, другая геополитическая ситуация. И я считаю, что мы должны ценить вот это все, это событие, которое произошло 2008 года. Это новая веха, новый этап вообще в политической истории Абхазии. А как вам кажется, вот сегодня, если говорить о сегодняшнем дне, учитывая современные реалии, учитывая события на Украине, учитывая вообще повестку, скажем так, на Южном Кавказе, да, вот в Армении, Азербайджане тоже происходят перемены. Также, возможно, в Турцию ожидает тоже второй тур президентских выборов, и там тоже не ясно, что происходит. Каковы сейчас, вот, скажем так, главные цели, которые стоят перед МИДом? Вообще, говоря о внешней политике Абхазии, мы должны признать, мы должны быть честны вообще-то. Знаете, какой мир складывается вокруг Абхазии, вокруг России, что происходит на Украине. Знаете, мы должны в каком плане быть честными, что вряд ли в ближайшие десятилетия Абхазия получит широкое международное признание. Это надо понимать, потому что, во-первых, знаете, вот если брать даже бывшие союзные республики, они очень негативно относятся к таким образованиям, как Абхазия и Южная Осетия, потому что у них свои внутренние проблемы, территориально приграничные. Ни одна республика, даже Беларусь, которая вроде бы благожелательно относится к нашим проблемам, во всяком случае, некоторые заявления были сделаны, я уверен, что со стороны даже этих стран, уже состоявшихся стран, вряд ли мы получим признание. Этого не стоит, во-первых, стыдиться, во-первых, не надо пугаться, потому что все-таки, учитывая, что Россия – это великая держава, если мы этим шансом воспользуемся, вот предоставившись нам возможностью, да, вот после 2008 года, я уверен, что Абхазия как государство состоится. Но здесь, понимаете, у нас свои проблемы есть, внутренние проблемы. Мы должны, во-первых, состояться как государство, как вообще-то нация, в конце-то концов. Понимаете, вот внутри политические проблемы, в конце-то, когда говорим вообще о иностранных делах, внешней политики, очень важно имидж страны, репутация страны. Если мы не прекратим вот внутриполитическую борьбу, постоянно вот такие стычки, которые происходят внутри нас, понимаете, и произойдет и смена вообще-то политического руководства России, да, пройдет время, как будут относиться к нам, мы этого не знаем. Поэтому вот этот шанс, который предоставлен нам, да, этим должны воспользоваться. Вообще все страны, которые самоутверждались, становились, такие шансы получали, и все успешные, они состоялись как государства. И этим шансом мы должны воспользоваться. Конечно, будет давление со стороны многих стран, конечно, притязание Грузии на Абхазию, это вряд ли в современной истории вообще изменится. Поэтому я считаю, что Министерство иностранных дел Абхазии, она свою миссию выполнила, но что еще большие задачи стоят перед нашей страной, это однозначно. А когда вы имели в виду вот примеры государств, у которых тоже был шанс, и они состоялись, кого вы имели в виду? Вот, вы знаете, есть страны, которые получили международное признание, десятки стран, хотя, вы знаете, есть такая страна Израиль. Знаете, Израиль десятки стран еще до сих пор не признают. Палестина, более 130 стран, которые признают. Есть десятки стран, это которые образование, вот, и не признают как независимая суверенная страна. Хотя в международных организациях она состоит, например, в Лиге арабских стран. Понимаете, есть у них разные истории. Но некоторые воспользовались, между прочим, понимаете, вот все приводят пример, например, за последние десятилетия, да, не знаю, за последние 50 лет, например, пример Тайваня. Но это особая история, понимаете, Тайвань, это так сложилось, вот, учитывая фактор коммунистического Китая, негативное отношение со стороны вот, США первоначально, это благодаря, конечно, есть заслуга самого Тайваня, как называть Китайскую республику, но есть заслуга другой большой страны. Вот это, прежде всего, США, вот, это успешная страна. Есть и другие образования, другие успешные страны, которые имеют статус частично признанной страны. Я повторяю еще раз, если мы будем хорошо работать вот, внутри в нашей стране, в плане созидания, в плане, вот, чтобы мы могли заявить о себе, что эта страна все-таки как состоялась, это учитывает все проблемы, которые социально-экономические проблемы, межнациональные проблемы. Я уверен, что Россия еще больше будет покровительствовать над нами, чтобы вот еще больше мы как государство состоялись. Конечно, надо иметь в виду, что мы еще долгое время, долгое-долгое будем находиться в конфликте
с Грузией. Это Кавказ, это особый край. Здесь конфликты не так быстро, не так скоро разрешаются. Мы должны это четко понимать. А что касается позиции Грузии, я уверена, что вы тоже наблюдаете и знаете, что там, например, отменили визы и возобновили прямое авиасообщение. И вроде бы вот есть такая, скажем, категория людей, которые считают, что идет серьезное потепление в отношениях между Грузией и Россией. И как это может сказаться на Абхазии? И тут такие двусмысленные идут намеки. Ваше отношение к этому? Знаете, мы должны понимать, что когда-нибудь потепление отношений между Грузией и Россией произойдет. И самая главная задача перед Министерством иностранных дел, вообще перед политическим руководством народа Абхазии, чтобы вот отношение России вот в таких условиях, в таких случаях не изменилось. Это самая главная проблема. Понимаете, для этого я и говорю, что мы как страна, как государство должны состояться. В некоторые, понимаете, вот это очень важно, чтобы, знаете, вот решение, которое было принято в 2008 году, так называемый отзыв со стороны России, вряд ли это произойдет. Это, знаете, это такой шаг, который может себе позволить какая-то маленькая страна из какого-то, не знаю, Тихоокеанского региона. Да, вот у них такая практика, такие традиции, которые торгуют, скажем так, своим суверенитетом, независимым, но не великие державы. Понимаете, например, Россия, например, Китай, например, США. Поэтому мы должны этим шансом воспользоваться. А что произошло, вот такие некоторые, скажем так, потепления, во-первых, это даже нельзя назвать таким, знаете, вот серьезным таким потеплением между Абхазией и между Россией и Грузией. Это некоторые попытки вот со стороны Грузии улучшить отношения с Россией, чтобы лучше решить свои экономические проблемы. Это только про экономику, вы считаете, во-первых, да? про экономику. Не будем забывать, что между Россией и Грузией, во-первых, нет дипломатических отношений. До сих пор Россию называет Грузия, оккупировавшей нашу территорию, как они говорят, страной. Во-первых, надо понимать и такой фактор, как вообще население Грузии не очень неприязно относится, во всяком случае, подавляющее большинство к России. Поэтому это, знаете, носит такой конъюнктурный характер, учитывая фактор вот, украинского кризиса, в какой ситуации Грузия оказалась, какое давление на них оказывает. И это в интересах Грузии, экономические интересы прежде всего. Не будем забывать, что вообще-то Россия, несмотря вот на все эти проблемы, вышла на второе место в торговле с Грузией после Турции. Это вообще уникальное явление. Понимаете, дипломатических отношений нет, страну называют оккупированной, но вот такие торговые связи. Это прежде всего фактор экономики. Поэтому я не думаю, что вообще когда-либо, я во всяком случае не верю, что какой-то пересмотр со стороны политического руководства России по отношению к статусу и Абхазии уже будет место, если, конечно, мы будем себя хорошо вести. Понятно. Беслан Алексеевич, спасибо большое, что пришли и ответили на наши вопросы. Благодарю вас.